Всем привет! Обзор холодильника Alpicool, подключение его к аккумулятору, инвертору. Вот. Набрели холодильничек такой для поездки. Не коряем, будем в палатке отдыхать. Будет у нас холодильничек, будет все холодненькое. Вот сегодня в 12 часов дня подключили эту штуку всю. Так, время 21:17, аккумулятор 56 ампер часов, слабенький аккумулятор. Так, инвертор у меня 800 ватт. Так, что у нас? И зарядник получается. Зарядник аккумулятора показывает 12 вольт. Он уже подсаживается немножко. Ну, вот он так подключен у нас. Вот. Все легко. Через удлинитель. Можно и лампочки всякие подключать там. Вот. Холодильничек пока нормально, ничего сказать про него не могу. В итоге такая система уже работает 9 часов. Я думаю, еще час, наверное, проработает, аккумулятор, наверное, сдохнет. Вот такой небольшой обзор. Потом будем дальше что-нибудь снимать такое.